Сегодня побываем на Ахтубинской станции юных натуралистов в интересное путешествие мир флоры и фауны. В том, что все дети любят животных, сомневаться не приходится. Да и как их не любить, таких забавных и милых. Сегодня мы поговорим о животных, которые живут на станции Юнатов в уголке живой природы. Ближе познакомимся с домашними и экзотическими животными, узнаем о их судьбе обитания, об их повадках и характере. Также увидим разновидности птиц и рыб. Кто общается с животными, становится лучше, добрее, не подвержен депрессии. Даже в Библии сказано: «Блажен, иже и скоты милует». И великий прорицатель Сатья Санбаба, живший в Южной Индии и являвшийся покровителем животных, особенно собак, говорил о всеединстве всего живого на земле. Здание Ахтубинской станции юных натуралистов муниципального образования, Ахтубинский район, находящийся по адресу улица Мира, 47А, в заречной части города, расположен уголок живой природы. При входе на территорию станции можно увидеть поделки и скульптуры из бросового материала, коряк и других природных материалов. Сад украшен искусственными пальмами, белыми лебедями и искусственным озером. В кабинете юных зоологов располагается живой уголок. В нем можем увидеть джунгарских и сирийских хомяков. Хомяки – животные умные и запасливые. Сначала набьют еду за счетные мешки, а потом перепрячут все в укромный уголок и по мере надобности поедают свои запасы. Хомяки едят корм, сыр, яблоки, морковь, а также любые фрукты и овощи, очень любят семечки. Помимо них поедают насекомых и их личинок, и даже мышей едят. В уголке живой природы можно также увидеть декоративных кроликов. Домашние питомцы и кролики ведут историю своего происхождения дикого европейского кролика. Это единственный вид, который смогли одомашнить, и вследствие этого было получено большое разнообразие пород. Это один из самых симпатичных представителей породы одомашненного кролика – декоративные кролики. Общая их численность составляет более 60 пород. На станции Юнатов можно также увидеть и морских свинок. Дважды в год у них рождаются малыши. Чириканье – это у самок сообщение всему, что она скоро станет мамой. Беременные свинки, а в редких случаях и самцы, издают чирикающий звук, напоминающий пение птиц. Вот так она высказывает свою радость, что у нее скоро будут малыши. Основной корм морских свинок – качественное сено. Оно должно быть у них в свободном доступе, как зимой, так и летом. По причине особого строения пищеварительной системы свинки потребляют пищу часто и маленькими порциями. Сено способствует нормализации работы пищеварительного тракта. Кроме того, благодаря сену должным образом стачиваются зубы. Часто задают вопрос, почему морская свинка так называется, хотя не имеет никакого отношения ни к морю, ни к свиньям.
По поводу морской высказано предположение, что теплохи распространялись в Европе с запада на восток, и существующее в России название указывает на привоз животных из-за моря на кораблях, то есть изначально свинки были заморскими. К нам название пришло из Германии, а вообще в других странах эти грызуны были известны как индийские свинки, хотя к Индии никакого отношения не имеют. А название свинка, этот симпатичный зверек, обязан первым испанцам, проникшим в Перу. Там они увидели выставленное на продажу маленькое животное, напоминающее, по их мнению, молочного поросенка. К тому же название свинка появилось, вероятно, из-за строения головы зверьков. В спокойном состоянии голос морской свинки напоминает бульканье воды. Состояние же испуга она переходит на визг, так что звук, издаваемый этим грызуном, очень похож на хрюканье свиней. По-видимому, и назвали ее свинкой. Из птиц у юнатов имеются волнистые попугаи, канарейка и амадины. А сейчас переходим в кабинет аквариумное рыбоводство. Пресмыкающиеся или рептилии, класс преимущественно наземных позвоночных, включающих в себя современных черепах, крокодилов, ящериц и змей. В 18-19 веках объединились в группу рептилий и земноводные амфибии. На станции юнатов представлены экзотические животные, которые дают возможность познакомиться с таинственным миром рептилий, пресмыкающихся из Австралии, Центральной и Южной Америки и Азии. Это тритоны, гладкие шпорцевые белые лягушки. Лягушки дышат тремя способами. Головастики жабрами, а взрослые уже лягушки в воде дышат кожей, а на суше ртом и легкими. Самая долгоживущая черепаха Марион. Ее возраст зафиксирован на отметке 152 года. При хорошем стечении обстоятельств они могут дожить до 310 лет. Это нам так кажется, что они живут долго. На самом деле все немного не так. Только один из видов может прожить более 200 лет. Это гигантские черепахи с Галапагосских островов. Среднестатистический показатель для всех остальных видов всего 20-30 лет. Красноухие черепахи при правильном уходе могут прожить в неволе до 50 лет. На станции юнатов обитают североамериканские красноухие черепахи. В этом кабинете располагается аквариум с различными рыбками, такими как тенеция, гуппи, малинезия, неон, петушок, скалярия, данио, кори и золотая рыбка. Здесь можно увидеть обитательницу реки Амазонки, пиранью. Это один из самых известных видов пираний, опасных для животных и человека. Длина рыбы составляет до 30 сантиметров. Масса редко превышает 2 килограмма. Юнаты учатся ухаживать за животными, кормить зверей, чистить их клетки, вести наблюдение, а результаты заносить в специальный дневник. В кабинете «Природа и творчество» педагоги с учащимся проводят различные семинары, викторины. Также педагоги с учащимися проводят мастер-класс, лепят поделки из соленого теста, глины и других подручных материалов.
Также юнаты принимают участие в Международном детском экологическом форуме «Зеленая планета». На станции юнатов педагоги проводят обзорно-познавательные экскурсии, как коллективные, так и индивидуальные, дают бесплатные консультации по содержанию животных. Руководство с радостью ждет новых посетителей ежедневно с 8 до 17 часов, перерыв с 12 до 13, выходные, суббота, воскресенье. На экскурсию по Актубинской станции юнатов. Предварительная запись на экскурсию по телефону 3 23 59. На станции юнатов есть и музей «Человек на все времена», который посвящается памяти первого губернатора Астраханской области Анатолия Петровича Гужина. Анатолий Петрович Гужин родился в Актубинске, в Астраханской области, в поселке Петропавловка, учился в средней школе номер 5, где на данный момент располагается Актубинская станция юных натуралистов. Этот музей создан 13 сентября 2007 года на базе станции юнатов. Цель создания музея – увековечить память Анатолия Петровича Гужина, нашего земляка, первого губернатора Астраханской области, на примере его личности, воспитывать у учащихся патриотические чувства к родному краю, родине в целом. Материалы для музея предоставлены Гужиной Екатериной Ивановной, родственниками и одноклассниками. В музее «Человек на все времена» представлены редкие экспонаты: книга Юрия Никитина «Человек на все времена», книга воспоминаний о первом губернаторе, фотоальбом «Наш Петрович», выпущенный в Кабардино-Балкарии президентом Ингушетии Муратом Зязиковым, а также материалы, рассказывающие о его заслугах и его воспоминаниях. Здесь ребятам на станции юнатов всегда будут рады, и детвора никогда не пожалеет о своем выборе. На станции юнатов занятия проводятся на бесплатной основе. Предварительная запись по телефону 3 23 59.